Всем привет! Сегодня в той яме, где горел так называемый полинезийский костер, я буду делать дакотский очаг. К полинезийскому костру я еще обязательно вернусь. Сейчас выдержу небольшую паузу для того, чтобы еще подсобирать материал о полинезийском костре. И затем обязательно сниму вторую часть. Хочу поблагодарить зрителей канала за активное участие в сборе информации по полинезийскому костру: Ярослава Башкова, Вадима Медведева, Владимира Николаенко. Ваше активное участие очень помогает копнуть эту тему поглубже. И в следующей части видео о полинезийском костре, я думаю, что полинезийский костер будет уже достаточно близко похож на оригинал. Сейчас я уберу землю, которой засыпал в прошлый раз остатки полинезийского костра. Прокопаю здесь тоннель для подсоса воздуха. И подробно посмотрим, от чего же зависит тяга в костре, который называется дакотский очаг. Прошло 2 часа, я выкопал канал для подвода воздуха в область горения и немного расширил яму, в которой будет гореть костер, в нижней части. Какие получились размеры? Яму я не углублял, она осталась глубиной 50 сантиметров. Ширина ямы в верхней части также осталась 30 сантиметров. В нижней части ямы расширение, внизу ширина ямы 50 сантиметров ровно. Расстояние между каналом для подвода воздуха в верхней части 50 сантиметров. Длина канала, если померить по этому краю, 100 сантиметров. Если измерить по этому срезу, 63 сантиметра. Здесь в верхней части ширина канала 20 сантиметров, там внизу вместе соединения в самой узкой части около 10 сантиметров. Я потратил 3,5 часа на подготовку этого очага. Примерно час я копал канал для подсоса воздуха, и около 2,5 часов у меня ушло на вот эту вот центральную яму, в которой будет гореть костер. Грунт здесь очень тяжелый, здесь такие суглинки, суписи с камушками, с дрествой, и поэтому копается очень тяжело. 3,5 часа. Сразу возникает вопрос, а когда же уместно тратить такое количество времени на подготовку вот этого очага? Конечно же, есть места, где копаться будет достаточно легко, какие-то песчаные берега рек, ну и так далее. Там, где можно вот все это выкопать минут за 15-20. Когда имеет смысл тратить время на эти земляные работы? Первое. Дакотский очаг хорош, ну и, наверное, даже незаменим в тех местах, где дует сильный ветер и нет возможности сделать ветрозащитную стенку, ну, например, выложить ее из камней. На второе место я бы поставил случай, когда этот дакотский очаг делается на стационарных стоянках, там, где вы находитесь несколько дней или постоянно туда возвращаетесь. На мой взгляд, нет более универсального метода для приготовления пищи, чем дакотский очаг. Это и быстрое кипячение воды на достаточно небольшом количестве дров, это духовка, это пароварка, это коптильня. Это мангал. Здесь можно делать все, что угодно, любые способы приготовления пищи здесь можно использовать. На третье место по практической целесообразности этого костра я бы поставил возможность использования в этом костре влажных сырых дров, а также значительную экономию дров при приготовлении пищи. Если вы находитесь в условиях недостатка топлива, вам необходимо каждую палочку, каждый сучок экономить, либо доступная древесина очень влажная, то лучше этого костра, наверное, ничего придумать нельзя. Так как этот костер постоянно разгоняется мощной вертикальной тягой, здесь будут очень хорошо гореть влажные, сырые дрова. Здесь будут гореть и другие, это альтернативные виды топлива, ну, например, торф, кизяк. И то количество тепла, которое будет получаться от сгорания топлива в этом очаге, здесь будет расходоваться очень рационально, очень экономно. И на четвертое, самое последнее место, я бы поставил пресловутую скрытность, которую ставят частенько на место номер 1, когда показывают такой костер. В современных условиях делать скрытые костры никакого смысла нет. В лесу вас и так за 50 метров практически не видно. Если будут искать действительно серьезно, то найдут и без костра. С собаками, с тепловизорами и так далее. С использованием всего арсенала современных средств. Никакой скрытый костер в данном случае, я считаю, что не поможет. Поэтому вот пресловутую скрытность этого костра я ставлю на самое последнее место. Конечно же, допускаю, что такие случаи, возможно, когда-то могут возникнуть.
но это очень и очень маловероятно. Я потратил 3,5 часа на земляные работы, преследуя цель номер 2. То есть я сделал очаг для приготовления пищи. Этот очаг я буду потом много раз использовать, когда буду возвращаться сюда. Ну и место для этого очага мною выбрано не случайно. Здесь вот видно, что относительно такая большая неровная полянка. Позже я с сыном сделаю вокруг этого очага что-то вроде большого шалаша, и он будет использоваться еще и для обогрева. Очень хорошо и быстро разгорается, сказывается подсос воздуха в область горения. Очень хорошо горит, прямо с таким веселым гулом, как в печке. Видно сейчас, что абсолютно не было дымной стадии, которая была в костре без подвода воздуха в область горения, который я показывал в ролике «Полинезийский костер». Высокое такое активное пламенное горение, почти без дыма. На начальных стадиях береста чуть-чуть черным дымом покоптила, ну и сейчас дыма почти нет. Очень хорошая тяга. Пламя высокое поднимается, горит с гулом. Проведем небольшой эксперимент с тягой. Я сейчас закрою канал для подсоса воздуха и посмотрим, как будет вести себя огонь. Ну вот стало видно, что костер больше начал дымить. Активное горение там прекратилось, и он начал вести себя точно так же, как вел себя полинезийский костер. Такими вспышками. То горит, то дымит. Количество дыма от костра сильно увеличилось. Вот он то горит пламенным горением, то снова начинает дымить. Сейчас я открываю канал. Вот восстановилась тяга. И снова пошло очень высокое пламенное горение, активное. Давайте повторим эксперимент со свежей закладкой. Закрыл канал. Пламя сразу стало ниже, и костер задымил, выпускает клубы дыма. Ух! Открываю канал. И дело сразу пошло веселей. Вот разница очевидна. Дыма почти нет. И высокое пламенное горение за счет мощной вертикальной тяги. Очень мощно гудит. Так костер выглядит с 5 метров. Тут достаточно свежая закладка дров. Я подкинул с новых сучков около 3 минут назад. Поэтому пламя еще достаточно высокое. После того, как они прогорят, пройдет активная фаза. Я думаю, что этого пламени уже видно не будет. Но дыма, как видно, вообще практически нет. Ну, тут, конечно же, решающую роль в количестве дыма играет влажность древесины. Если древесина будет влажная, сама яма будет влажная, то на начальных стадиях, пока древесина не высохнет, здесь, конечно же, несмотря на мощную вертикальную тягу, дыма будет достаточно много. Ну и вот, несмотря на то, что костер закрыт, он там находится внутри, в яме, возле него тепло ощущается достаточно неплохо. То есть даже зимой возле него можно погреться. Основная фишка этого костра – это мощная вертикальная тяга. От чего зависит тяга и вообще что это такое? Тяга – это разность давлений внутри, в этой полости, где происходит горение, и в окружающей этот костер среде. Во время горения из-за высокой температуры плотность дымовых газов
становится значительно ниже, чем плотность окружающего атмосферного воздуха. При температуре дымовых газов около 300 градусов плотность дымовых газов 0,6 кг на метр кубический. В то время как плотность окружающего атмосферного воздуха при температуре плюс 20, сегодня плюс 20, 1,2 кг на метр кубический. То есть плотность дымовых газов в данном случае в 2 раза меньше, чем плотность окружающего атмосферного воздуха. Соответственно, то давление, которое создает вот столб дымовых газов, в 2 раза ниже, чем давление, которое создается столбом атмосферного воздуха при температуре плюс 20. И создается поток воздуха из области высокого давления в область низкого давления. Образующиеся дымовые газы, так как они в 2 раза легче, чем атмосферный воздух, поднимаются наверх, и создается максимальное разрежение, то есть максимальная разница давлений между дымовыми газами и это атмосферным воздухом в самом низу ямы, в области горения. Так образуется тяга. Если посмотреть на формулу, по которой рассчитывается естественная тяга, то есть без принудительного подвода воздуха, то мы увидим, что тяга зависит от величины атмосферного давления в данный момент, от температуры окружающего воздуха, от температуры дымовых газов, от температуры в области горения и от высоты дымовой трубы, то есть от высоты той полости, в которой происходит горение. Для периода активного пламенного горения, когда тяга максимальна, здесь разность давлений между атмосферным воздухом и дымовыми газами составляет 3,55 паскаля. Все это можно достаточно легко и просто посчитать. От чего же зависит тяга в первую очередь? Первую и самую решающую роль играет высота дымовой трубы. Будем называть эту полость дымовой трубой. Так вот, каждые 10 сантиметров вот этой вот дымовой трубы, этой полости, дают прирост тяги в 0,7 паскаля. На втором месте по степени влияния на уровень тяги стоит температура дымовых газов, то есть температура горения. Сейчас здесь, в Дакотском очаге, в яме, температура дымовых газов примерно 150 градусов. И тяга снизилась существенно по сравнению с активным пламенным горением, когда температура там была порядка 500-600 градусов. Вот видно, как потихонечку вылетают кусочки золы, пепла. Никакого гула сейчас при этом уже, конечно же, нет, потому что тяга снизилась существенно, значительно по сравнению с активным пламенным горением. На третьем месте по степени влияния на уровень тяги стоит температура окружающего воздуха. Чем температура ниже, тем тяга лучше. Это происходит потому, что плотность атмосферного воздуха при низких температурах выше, чем при температурах высоких. Например, при плюс 20 плотность атмосферного воздуха составляет 1,2 кг на метр кубический, при минус 20 1,4 кг на метр кубический. То есть такой достаточно существенный прирост плотности. Чем воздух плотнее, тем выше давление столба окружающего воздуха и тем больше разность давлений. При прочих равных условиях зимой этот костер будет гореть значительно лучше, чем летом. Например, для сегодняшних условий тяга в костре составляет 3,55 паскаля. Если то же самое, но при минус 30, то тяга в костре будет составлять 4,73 паскаля. То есть это увеличение на 1,2 паскаля. А это очень существенно. И на последнем месте по степени влияния на уровень тяги стоит атмосферное давление. Также при прочих равных условиях, чем ниже атмосферное давление, тем тяга будет ниже. Чем выше атмосферное давление, тем тяга будет выше. Для моей местности, я живу на Урале, рядом с Екатеринбургом, нормальным считается атмосферное давление в 739 мм ртутного столба. Скажем, в Москве среднее давление уже повыше, и там этот костер при прочих равных условиях в Москве будет гореть немножко получше. Но атмосферное давление оказывает намного меньшее влияние, чем температура внутри очага и температура от окружающей среды. Атмосферное давление влияет уже незначительно. Чем выше мы будем подниматься, тем этот костер будет гореть хуже. Каждые 10,5 метра снижают атмосферное давление на 1 мм ртутного столба. На какие же факторы мы можем повлиять для того, чтобы тягу в костре увеличить? Мы не можем повлиять на атмосферное давление и на температуру окружающей среды. Мы их принимаем как данность, какая погода есть, мы ее уже не изменим. Зато мы можем повлиять на
температуру в области горения и можем повлиять на высоту дымовой трубы. Решающим фактором здесь будет являться высота дымовой трубы. Ну, в нашем случае, так как это яма, это глубина. Если вы хотите увеличить тягу, копайте глубже. Все знают, что яма в дакотском очаге делается в виде, ну, такой как бы колбы, в виде груши, в виде лампочки. Сверху она уже, внизу она шире. Для чего это делается? В физике есть так называемый закон Бернулли, который говорит о том, что при прохождении газов через трубу, которая сужается, в этом сужающемся участке давление газов уменьшается, а скорость потока этих газов увеличивается. Здесь в области горения сужение верхней части ямы приводит к этому эффекту Бернулли. Давление снижается, скорость потока увеличивается. То есть происходит увеличение тяги только лишь за счет геометрии вот этой вот нашей ямы. Снизу яма должна быть шире, сверху она должна быть уже. В дакотском очаге оптимальные размеры ямы, ее геометрия обусловлены нашей человеческой физиологией. Глубина в 50 сантиметров – это некая оптимальная глубина, где рука позволяет достаточно удобно вычерпывать оттуда землю лопаткой или какой-то чашкой при копании этой ямы. Глубже, чем 50 сантиметров, копать уже неудобно. Ширина вот этого вот устья верхней части, она у вас, хотите вы этого или не хотите, при глубине ямы в 50 сантиметров будет около 30 сантиметров, как получилось у меня. Опять же, все это продиктовано вот каким-то вот удобством копания. В некоторых источниках советуют дно делать шириной порядка 70 сантиметров. При разнице ширины дна 70 сантиметров и ширины вот этого вот устья в 30 сантиметров, эффект Бернулли, о котором я рассказал, будет еще выше. То есть скорость потока газов будет еще больше увеличиваться, а давление будет еще более снижаться, что будет увеличивать вертикальную тягу, которая в этом костре является основной движущей силой. Много споров насчет того, влияет ли длина вот этого вот канала для подвода воздуха на уровень тяги. Воздуховод может быть абсолютно любой длины, на степень тяги это никак не влияет. Решающее значение имеет перепад высоты между дном области горения и вот этим вот устьем, где выходят дымовые газы в область окружающей среды. Единственное, что стоит сказать про канал для подсоса воздуха, он должен быть, конечно, шириной не с игольное ушко. Диаметра 10 сантиметров, как в моем случае, достаточно для того, чтобы обеспечить горение той закладки дров, которая здесь в эту яму входит, необходимым количеством кислорода. И в заключение хочется сказать несколько слов о пожарной безопасности. Всегда возникает соблазн выкопать подобный дакотский очаг в том грунте, который копается очень легко. Хорошо, если это песок, который не горючий. В торфяниках, что сверху, что в ямах каких-то, разводить костры категорически запрещено. И также пожарную опасность представляет разведение костров в тех местах, где достаточно существенный такой толстый почвенно-растительный слой. Из-за высокого содержания органики там горение в режиме тления может поддерживаться достаточно долго. Вроде бы этот костер сверху закидали чем-то, ногами потоптали и даже полили, но потихоньку это все может разгореться и привести к лесным пожарам. Поэтому я всех призываю быть очень осторожными, беречь лес, окружающую природу, любить ее. На этом все. Как всегда, увидимся в лесу. Всем пока.